Здравствуйте, мальчики и девочки. Я просто так это делаю видео без какой-то причины. Просто есть такие два очень классных мужика, брата. Это Грибобас и Джохан Клюкер. Вот. В основном это вот к ним обращение, или вот к таким же простым мужикам, как они. Пожалуйста, не гонитесь за какими-то фирменными навороченными мультитулами. Не всегда они этого стоят. Если вы действительно бюджетники, люди, которые пашут, как, извините за выражение, лошадь ломовая, купите себе самый простой мультик. Тот же самый, например, Ганза, вот как я слышу, Ганза 201, 301. Поработайте им, познайте их, узнайте их лучше. Не надо гнаться за фирменную ледерман. Хорошо, вот, у меня есть мой Ледерман Кори, и вот у меня есть мой Ледерман Wave Origin. Это оригинал. Без фиксатора инструментов и без сменных битов. Я не собираюсь его менять ни на один Ледерман Wave, ни на один Ледерман Charge, даже 24-каратным золотом, которые покрыты. Эти дорогие модели сейчас выпущены по одной простой причине. Здесь нет этих долбанных сменных битов с плоской крестовидной отверткой. Лично мне они неудобны для пользования. Поэтому в моем ролике, да, про карманные инструменты, я показывал свой тул-адаптер, который я ношу с собой. Тот же самый Ледерман Кори. У него весь инструмент внутри. Да. У него нету внутри, так как в Wave Charge еще щик, Сорджи открыл одной рукой нож и все. Это только цену придает. Не надо, пожалуйста. Не гонитесь за ними. Есть еще 1001 причина, почему нет. Я никогда, например, вот таким вот Ледерманом, какой бы он большой не был, или даже тот же самый Витек, я так называю фирму Викторина, коротко Витек. Ледерман, между собой мы тут называем Лизун. Вот, Гербер, Элмер, я имел дело даже с Элмер, с круглогубцами у них, они единственный мультик, который выпустил. Гербер все виды этих, Кершау, понимаете? Даже такой инструмент, это Ледерман Кранч. Что это как бы плоскогубцы патент, как я показывал, что круче они вот расширяются, может раньше диаметр где. Он считается самым мощным в семействе Ледерман. Пожалуйста, не спешите. Это не критическая ситуация. Возьмите себе тот же самый Ганза 201, 301, поработайте с ними. Посмотрите качество их. Познайте их. Не спешите брать. Не всем нужно, не все имеют лишнюю копейку, чтобы брать те же самые флагманы, как Charge или Lederman Wave New. Вот, кстати. Тут не будет видно на камеру. Но столько, сколько я им... О, вот так можно. Видите, какая широкая точка. Столько, сколько я им пользовался. Столько, сколько я пользовался всем внутри находящимся инструментом. Видите, вот весь инструмент. И ножнички, и 3 отвертки плоские, все. И они не фиксируются. И они ни разу, вот можете верить, можете нет, ни разу не закрылись мне на пальцы. Понимаете? У меня китайцы всегда есть, вы увидели их. Это и Зайко, это и обычный китаец, который все знают, с деревянной ручкой. Не спешите, не надо вот эти вот большие навороченные мультики только из-за имени брать их. Научитесь пользоваться на самом простом, самом дешевом. Накопите деньги. Вот тогда идите и покупайте. Но обдумайте хорошо, что вы будете покупать. Потому что вот эти все флагманы навороченные, что однорукое открытие, сменные биты, это все туфта. Они рабочие, ими можно много работать, они хорошо работают. Но, потеряв обычный маленький бит, плоский, как, например, стоит Lederman Charge, Surge или Wave New, новую модель Wave, да, вы уже его не замените. И они вот в Израиле, там они недорогие, там можно купить 20 штук в Израиле, там они стоят около 50-60 долларов, две таких пластинки полные битов. Копейки, по сути, 100 долларов по израильским ценам. Вот, но оно не нужно вам в лесу. Вам в лесу не надо будет ничего такого большого. Даже если вы найдете машину, и вам надо будет туда проводку и что-то взять, этих вам вполне хватит. Вот. Мои идолы, например, это вот такие вот, как этот Кори, как Ледерман Blast. Понимаете? Супертул, тот же самый. У меня самый первый супертул есть, который только вышел еще в 96-м году. Самая первая модель, для которой делался этот тул-адаптер. Все. Пожалуйста, не спешите, обдумайте свои подходы. Потому что если вы люди необеспеченные и пашете за свои деньги, извините за выражение, рвете себе попу, чтобы хорошо заработать, и дополнительные часы, и дополнительную работу, не спешите. Спасибо вам большое за внимание. Пожалуйста, выскажите свое мнение на мои слова. До свидания.